С Новым годом! С Новым годом! Приятного аппетита! Приятного вам аппетита! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on one horse open sleigh. А! Фу, перебила весь запах еды. Мани! Маски! Маски! Класс! Иди. Маски. Мани, Мани! Маски! Ну сейчас она почувствует. Да, ну хорошо. Нора, как встретила Новый год? В движении. Что ты имеешь в виду? Поясните, пожалуйста. Танцевала, отрывалась под юка. А где было дело? В атласе. А с кем ты была? А ты был такой пьяный, что ты не помнишь, что ты был со мной? Да. Я пил пиво. Благо там было. Блин, я в рот вилкой не попал. Так ты ж постоянно так делаешь. Я попал. Маски, но по плану ты должна тут кушать, и все должны умиляться. Маски. Рома, Мани, смотри. Мани, Маски. я же сказал кыш. А у нас оливье и крученик. Это Ромина мама сделала так вкусно. А мне что попало? Все. Рома хотел есть макароны, но испугался их есть на камеру. Не в том дело. Я просто пошутил, что их неудобно кушать, но на самом деле это не праздничное блюдо. Угу. Это не макароны, а паста. Ты знаешь, что людьми правит страх и похоть? Вот твое решение не есть макароны, оно к чему? Чем обусловлено? Страхом или похотью? Не, я же сказал, что это не праздничное блюдо. Да ты испугался. Короче, сначала в Атласе играли диджеи, а мы вообще пришли на юка. И диджеи были, ну, такие, первый вроде ничего, мальчик, а девочка немного такая скучноватая. Ну, у нее были такие более какие-то романтичные мелодии, да, мне показалось. Ну, вроде как новогодние, но мало электронные, как для меня, вот. И она была такая вот пассивно под нее нужно было танцевать. А на верхнем этаже была еще комната, обклеенная фольгой. Блин, Маски прячется в одеяло, она вообще не придет кушать. Маски, мы тебе приготовили кушать. Маски, давай, ты должна играть в нашем кино. Смотри, ням-ням. Вот, смотри, ням-ням-ням. Вот же ж. Вот, ням-ням. Давай. Может, Маске будет удобнее с этой стороны. Мани, вот. Смотри, Маска. Нет, ну я хочу, чтобы она сидела вот тут между нами и кушала. Но сейчас она поймет, что это.
Да, Маски, это оно. Да, да. Вот иди сюда. Маски, иди сюда. Ну вот так вот. Да ладно. Ну, если захочет, придет. Короче, на втором этаже была комната, обклеенная фольгой. Вообще, это тематика мероприятия была Space Party. Так что там в основном зале тоже были на колоннах кое-где куски фольги. Что это означало, Рома? Звукоизоляция. Обшивка корабля, наверное. Маски, вот. И на втором этаже там играл какой-то... Вообще там должны были быть хиты 90-х. Но там играла Риhanna и что-то вот подобное. И мы там с Ромой танцевали индийские танцы, я помню. А потом мы спустились, и что-то я смотрю... Маски надо кушать? Там без 10-12, а Рома такой, я пойду в туалет. И я думаю, господи, хоть бы Рома не встретил Новый год в туалете. Ну, в общем, он успел, возвращаться, еще вроде куча времени, и мы стоим, что там, купили себе еще напитки с расчетом, что сейчас мы выпьем, и потом начнем танцевать. И тут начинают отбивать куранты. Рома, ну не заставляй, это издевательство. Маска не может понять, как тут кушать со стола. Она разберется. Маски просто со стола не кушает. В общем, Новый год начался совершенно внезапно. Нет, Маня, это мое. Ну на, вот. Вот. Посмотри. Да, нам показали видео со свином в пиджаке, который поздравил всех. И у него всегда был открытый рот. Ну, то есть это была мультипликация, но такого стиля. Типа как по телеку показывали юмористические шоу про политиков. Помнишь? Ну, это давно было. Короче, в таком стиле нарисованный, у нее всегда был открыт рот, а разговор шел. Но это было странно, даже немного неприятно. Маски монтырит и кушает с пола. Ну, значит, так и будет. Вот отсюда пустырит. Короче, вот так мы встретили Новый год. Внезапно. А потом через полчаса началась юка, и я пошла там, стала в стороне, потому что на танцполе как-то было очень забито, и люди были малоактивные. А я люблю, если танцевать, то махать очень сильно конечностями всеми. И поэтому я там стояла в сторонке и махала всем, чем можно. А потом на последнюю песню про зайку вышел их зайка. Ну и начал там тусить, и мы побежали туда в толпу, чтобы потусить там вместе с зайкой. И зайка начал типа вот так вот, ну, толкаться, да, и как-то началось такое... Расколбашивать толпу. Да, веселье в толпе, и охранники пришли и начали его выводить. А вокалистка со сцены кричала, не трогайте Охранник, зайку. не трогайте зайку, он наш. Ну, короче, мы поколбасились под юка, еще там потусили 5 минут, послушали. Мы пошли наверх, и там была вокалистка, и я с ней сфоткалась. Так что у нас есть фотка. А потом мы ушли и поехали на последнем метро домой. Ну, все было бы очень просто, если бы так было. Было все не так просто. Мы еще вышли пораньше, чтобы посмотреть на елочку и все такое. Приехали на контракт. Ну, я говорю, а давай, может, мы немножко прибухнем, зайдем в паб. Блин! Рома, это ты виноват! Да, ничего не виноват, я рассказываю. И в итоге... Хочешь сделать технический перерыв?
Тут Нет. маски как раз уже решила кушать уже с этого. Нельзя останавливать камеру. Ну и, короче, договорились, что будем подниматься вверх и, может быть, зайдем в Соломинскую, типа. Расчет было на то, что будет занято там. Не, маски, это мое. Но, скорее всего, ну, может быть, будет свободно. Короче, в итоге мы как раз пришли уже после 8, а они работали до 8, так что было закрыто. Что найти где-то какой-то паб, ничего у нас не получилось по дороге, и в итоге я настоял на том, чтобы зайти в сельпо, и мы, потому что мы немного подмерзли, и, короче, выпили крепкого бельгийского пива. Пиво было очень вкусное, ароматное, с цветочными ароматами, да. Крепость 9 градусов абсолютно не чувствовалась, ну, бельгийцы умеют делать пиво. А потом также... И чипсы мы купили. А, да. Лейс. В ночи. В ночи. Там телятина под грибным соусом. Да нет, там типа Какой-то- барбекю какой-то был. Но там такой типа изысканный вкус. Ну, на самом деле он, я его не различаю, просто соленый, но прикольная упаковка. Притом, когда мы подошли на кассе, там уже кто-то взял эту упаковку, я увидела, меня заинтересовало, я побежала купить, а потом еще за нами пришли девочки, тоже увидели и тоже побежали купить. Да, это чувак за нами стоял, у него были чипсы. Мы взяли, а потом девушки, которые за ним. То есть вот так вот расширилось по сторонам. То есть все купили чипсы одни. То есть сразу реклама сработала. Ночная. Потом после пати... еще до этого мы встретили Нореного учителя по фотографии. Одного из. И когда мы уже вышли с пати, мы решили взять на всякий случай минералочки на утро. Да и так что-то пить хотелось. Зашли И мы, йогурт. да, зашли мы в маркет, выбрали то, что нам нужно, стали в очередь. Ну и я смотрю, а там за нами тоже компашка какая-то, у них там кола, мартини, еще что-то. Я говорю, это типа... Чувак пришел, я говорю, а что, алкоголь можно покупать? Сегодня типа праздник. Да, можно. Я быстро побежал, взял еще того же вкусного пива. И оказалось, что можно покупать, но не на кассе той, которая обычная, а на кассе у них там есть кафе. То есть, ну или как там, да, ну зона это. Ну да. Фудкорт, да, типа. И на той кассе как бы просто надо было пройтись вглубь заведения, он там пробил. Маня, вот сюда иди. Я хочу, чтобы в нашей серии была милота. Вот сюда. Обойди и вот сюда Маски пройди. вот. Чтобы все увидели твой язычок. Давай. Ну, в итоге мы шли, попивая пивко до этого, в сторону метро, и встретили все того же фотографа, уже более веселого, со своей женой. Мы не знаем, кто это. Ну ладно, подруга, я не знаю, с барышней какой-то. Маня, можно обойти. Ты же умная кошечка. Давай, смотри. О, молодец. Короче, О, вот давай. так вот. Да, это была удивительная встреча. При том, что я его не видела со времени обучения. Это было лет 6 назад. А тут 2 раза, до пати и после пати. О. Да, Кеша, носки кушай. Мани! Ну все, она уже показала. Кеша, не кривляйся. Все вы рассказали? Есть что сказать? А вчера мы посмотрели мультик «Гринч». Новый, он крутой. Я была удивлена. Ну и вчера мы целый день пролежали, отдыхали. Посмотрели сериал «Орвилл». Досмотрели. да. Досмотрели и «Гринча». Понятно. Ну так. А у вас как дела?